Попыляют очень хорошо, но там появятся новые дороги. Там покрасят траву в зеленый цвет. Нет, там будет все здорово. Просто я был недавно в одном из городов, в котором проходил саммит. И очень люди рады, что в их городе прошел саммит. Их новые дороги, у них красивые новые фасады домов. У них появились новые бутики. Здорово, когда вкладываются деньги в что-то, это все хорошо. Пускай будет футбол, пускай будет праздник, пускай люди болеют. Тем более люди у нас любят спорт. Это очень здорово. У нас спортивная страна, и это хорошо.